лобзики. У нас их несколько, пользуемся в основном лобзиком фирмы Bosch. По пилочкам пилочки могут быть разные. Сейчас у нас Метава, мне очень не нравится, пилит легко и хорошо. Мы работаем сейчас с ними. Если пилить небольшие объемы, можно пользоваться ручной пилой. Ручная пила сейчас у нас японская. Она очень легко пилит, и у нее очень чистый спил. Мы ее используем в основном, если нужно немножко что-то отпилить, какую-то деревяшку отпилить, либо уже на готовом изделии что-то подпилить. Она очень аккуратненько это делает. Они есть разные, стоят от 1000 и выше. Канцелярский нож и стамеска. Канцелярский нож я пользуюсь Олфа. Он очень хорошего качества, очень прочный. Очень хорошие лезвия Олфы. Они очень острые и очень прочные. И стамески. Стамеска хотя бы от